потом он скажет: «Знаешь, ты мое все. Я б за тебя любому башку рассек. Приезжай ко мне, я оплачу такси. А любить, извини, не хватает сил». После скажет на ухо: «Прости меня, дурака. Если б знал, что я тебя встречу, не шлялся по барам и кабакам, не влюблялся в этих красивых и глупых дур, не искал бы новых, когда они все уйдут». А потом он скажет: «Я без тебя уже не смогу. Это ад, видеть тебя без шанса коснуться губ, теплых ключичных ямок, родинок, мягких щек. Оставайся, давай вот так полежим еще». После напишет: «Пожалуйста, приходи. Я только и делал, что огорчал, не приносил радость. Мне б тебя на всю жизнь крепко прижать к груди, а тебя не взять ни штурмом, ни осадой». А потом он придет и выдаст, устав от лжи: «Я робею при виде тебя, а ты вечно куда-то мчишься и рвешься в бой. Я не знаю, как жить эту чертову жизнь, но мне хотелось бы ее прожить с тобой». Сколько было их, что делили со мной постели, скуку, в ресторане столик. Ничего из этого меня не радовало. Я и сам понимаю, что я тебя не стою. Так мне и надо, девочка. Так и надо. Я здесь утопаю в делах монотонных дней. Не скучаю, ни о чем не жалею. Сердце стало как металл. Но если ты улыбнешься кому-то, как улыбалась мне, я пропал. Моя девочка, я пропал.